أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Первый сподвижник, о котором я сегодня расскажу, это Муаваз бин Харис. Он был из племени Хазрач. Его отца звали Харис бин Рафа, его матерью была Афра бин Абин. Его братьями были Муаз и Ауф. Иногда их называли по отцу и иногда по матери. Поэтому их называли детьми Афры. Ибн Исхак написал, что Муаваз был из числа 70 ансаров, которые принесли второй обет верности при Акабе. Он женился на Умми Язид бинат Кайс. У них родилось две дочери, Раби бинат Муаваз и Умейра бинат Муаваз. Вместе со своими двумя братьями он участвовал в битве при Бадре. У них был один раб по имени Абу Хамра, которого они освободили до битвы при Бадре. И когда они направлялись на эту битву, они по очереди ехали на верблюдице этого вольноотпущенного раба. О том, как они убили Абу Джахля, я уже рассказывал раньше, но сегодня я еще раз расскажу об этом. Хазрат Анас передал: в день битвы при Бадре, когда битва закончилась, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: узнайте, в каком состоянии сейчас находится Абу Джахль. Ибн Масуд сразу откликнулся на это и пошел на поле битвы, чтобы узнать о состоянии Абу Джахля. И он увидел, что Абу Джахль уже находился в состоянии близком к смерти, после того, как его ранили мечами дети Афры. Ибн Масуд спросил его: «Ты Абу Джахль?» Он ответил: «Да». Ибн Масуд взял его за бороду, и Абу Джахль спросил его: «Разве вы убили сегодня более великого человека, чем я?» Хазрат Саид Зайнуль Абидин Валиуллах Шах, давая толкование этого хадиса, написал: в некоторых повествованиях говорится, что его убили сыновья Афры, их имена Муаваз и Муаз. И позже Абдулла бин Масуд отрубил ему голову. Ибн Хаджар написал, что сначала они напали на Абу Джахля, и потом на него напал Муаваз и бин Афра. Второй халиф обетованного Мессии, рассказывая о том, как был убит Абу Джахль, написал: иногда человек считает какую-то вещь очень полезной для себя, но на самом деле это становится для него очень губительным. В битве при Бадре неверные думали, что они убьют всех мусульман и будут отмечать этот день
будут пить вино и будут радоваться и веселиться. Однако случилось так, что два юноши убили Абу Джахля. Жители Мекки обычно считали себя выше жителей Медины. И у арабов была традиция, когда они убивали вождя, отрубать ему голову вместе с шеей. И когда Абу Джахль находился при смерти, он попросил, чтобы ему отрубили голову вместе с шеей. Но Ибн Масуд не выполнил это его последнее желание. Абу Джахль перед смертью сказал, что ему очень жаль, что его убили двое юношей-земледельцев. Хазур поясняет, это потому, что они считали земледелие низким делом. Абдулла бин Масуд спросил у Абу Джахля, «У тебя есть какое-то последнее желание?» Он сказал, «Мое последнее желание, чтобы мне отрубили голову вместе с шеей». Абдулла бин Масуд сказал, «Я не выполню это твое последнее желание», и отрубил ему голову без шеи. И таким образом случилось так, что этот день, который Абу Джахль хотел сделать днем праздника, стал днем его гибели, и он не смог насладиться вином, которое он выпил. Хазрат Муаваз стал шахидом, мучеником, в день битвы при Бадре, его убил Абу Мусафи. Имя следующего сподвижника, о котором я расскажу, Аби бин Кааб. Он был из племени Бану Муавия, которое было ветвью племени Хазрадж. Его отца звали Кааб бин Кайс, его мать звали Сухейла бинат Асвад. У него было две куньи. Первая – Абу Мунзар, так назвал его сам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Вторая его кунья – Абу Туфейль, по имени его сына. Он был среднего роста, его волосы на голове и бороде рано стали седыми, но он не использовал хну. Он был одним из 70 ансаров, которые участвовали во втором баяте в Акабе. Он был из числа тех людей, которые еще до ислама могли читать и писать, и поэтому он имел честь записывать откровения пророка Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал побратимами его и Талху бин Убайдуллу. Согласно второму повествованию, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал побратимами его и Саида бин Зайда. О нем повествуется, что Всевышний Аллах повелел пророку Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, читать Коран Аби бин Каабу, и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал про него: «В моей уме самым большим кари, чтецом Корана, является Аби бин Кааб».
И об этом я расскажу позже. Хазрат обетованный Мессия написал: Аби бин Кааб был одним из 4 сподвижников, о которых святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что если кто-то хочет изучить Коран, то пусть он учится у них. Когда святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не спосылалось откровение, он звал одного из 15 сподвижников, которые записывали их, и он записывал его. Имена этих сподвижников следующие: Зайд бин Сабит, Аби бин Кааб, Абдулла бин Саад, Аби Саран, Зубайр бин Авам, Халид бин Саид бин Ас, Аван бин Саид Ас, Ханзала бин Араби уль-Асади, Муакиб бин Аби Фатима, Абдулла бин Аркам Зури, Шархабил бин Хасана, Абдулла бин Раваха, Абу Бакар, Хазрат Умар, Хазрат Усман, Хазрат Али, да будет доволен ими Аллах. Хазрат обетованный реформатор написал, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначил некоторых людей учителями Корана, чтобы они обучали Корану других. Эти люди выучили Коран наизусть, и затем они учили ему других. И потом эти ученики стали учить других людей. И 4 из них стали очень известными учителями. Это Абдулла бин Масуд, Салим Маула Аби Хузайфа, Муаз бин Джабаль и Аби бин Кааб. Первые 2 из них мухаджиры и последние 2 ансары. Абдулла бин Масуд занимался подденной работой, Салим был рабом, но его освободили. Муаз бин Джабал и Аби бин Кааб были вождями Медины. Одним словом, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначил учителей из каждого слоя общества. В хадисе повествуется, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Учитесь Корану у 4, у Абдуллы бин Масуда, у Салима Мула Аби Хузайфы, у Муаза бин Джабаля и у Аби бин Кааба». Эти 4 сначала сами научились Корану у пророка Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и потом они учили других. Хазрат Анас бин Малик повествует: Всевышний Аллах повелел мне, то есть пророку Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, прочитать Аби бин Каабу суру, начинающуюся со слов: «Те, которые не уверовали из людей книги и многобожников, не стали освободившимися от неверия, даже когда пришло к ним ясное доказательство». И Аби бин Кааб спросил: «О пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Аллах, владыка всех миров, назвал вам мое имя?» Он сказал: «Да». И когда он услышал это, его глаза наполнились слезами. Обетованный реформатор рассказал об этом событии следующим образом. Абу Хайя Бадри рассказал: когда была ниспослана сура, начинающихся со слов «Те, которые не уверовали из людей книги», Джабраиль сообщил пророку Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним:
Всевышний Аллах повелевает вам, чтобы вы прочитали эту суру Аби бин Каабу. И Аби бин Кааб спросил: «О посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, Всевышний Аллах назвал вам мое имя?» Он сказал: «Да». И услышав это, Аби бин Кааб заплакал от радости. И позже Хазрат Умар часто упоминал об этом событии. Однажды, стоя на минбаре на Маджид ан-Набави, мечеть пророка, он сказал: «Самым великим кари, чтецом Корана из вас, является Аби бин Кааб». Однажды Хазрат Умар был в Сирии в поселении Джабия, и там в своей пятничной проповеди Хазрат Умар сказал: «Тот из вас, кто хочет научиться Корану, пусть учится у Аби бин Кааба». Хазрат Анас рассказал: 4 сподвижников выучили весь Коран при жизни пророка Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Это Аби бин Кааб, Муаз бин Джабаль, Абу Зайд и Зайд бин Сабит. Этот хадис есть в сборнике Сахих Бухари. Хазрат обетованный реформатор рассказал: известными хафизами Корана из ансаров были следующие: Убада бин Самит, Муаз Джамджах бин Харса, Фазала бин Убайд, Муслима бин Мухлид, Абу Дарда, Абу Зайд, Зайд бин Сабит, Аби бин Кааб, Саад бин Убада и Умми Варка. Пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: «Самым милосердным в моей умме является Абу Бакр, самым строгим в отношении религии является Хазрат Умар, самым щедрым и стыдливым Хазрат Усман, самым знающим о том, что является харамом и халялем, запретным и дозволенным, является Муаз бин Джабаль, самым знающим об обязательном в религии, фарзе, является Зайд бин Сабит, и самым лучшим кари, чтецом Корана, является Аби бин Кааб». И у каждой религиозной общины есть человек, достойный доверия. И в моей умме человеком, достойным доверия, является Абу Убейда бин Джаррах. Хазур напоминает: о нем я уже рассказал в 2 предыдущих хутбах, пятничных проповедях. Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, переселился в Медину, то самое первое его откровение записал Аби бин Кааб. До этого катибы, сподвижники, записывающие откровения, не писали в конце своего имени, а Аби бин Кааб был первым, кто написал свое имя, как записавший откровение. И после этого и другие катибы, записывающие откровения, стали писать под ними свои имена. Аби бин Кааб сначала учился Корану у святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и потом он выучил Коран наизусть. Когда пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, увидел в нем интерес к Корану, он уделил ему особое внимание. Другие великие сподвижники из уважения к пророку Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не задавали ему вопросов, однако Аби бин Кааб часто задавал вопросы святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним,
и все его вопросы были очень логичными и умными. Однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, провел утренний намаз, и в намазе, когда он читал Коран, он забыл прочитать один аят. Аби бин Кааба не было на намазе на первом ракате, он присоединился к намазу во втором ракате. И после намаза пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обратился к молящимся и спросил: «Вы что-то заметили в моем чтении Корана?» Все промолчали, а Аби бин Кааб в это время совершал пропущенную им часть намаза. И после того, как он совершил свой намаз, он сказал: «О пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вы не прочитали такой-то аят? Он был отменен или вы просто забыли?» Пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Я забыл. И я так и думал, что никто не обратит на это внимание, кроме Аби бин Кааба». Аби бин Кааб рассказал: «Однажды я находился в мечети, и туда пришел один человек. И он начал совершать намаз. В намазе он читал Коран в таком кирате, который для меня был новым. И после этого пришел еще один человек, и в намазе он читал Коран в другом кирате. И после того, как они закончили свои намазы, мы пришли к пророку Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и я сказал ему: «О посланник Аллаха, они читают Коран в новых кираатах». Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Прочитайте мне Коран». Они почитали, и посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Они читают правильно». И когда я это услышал, мне стало очень стыдно, потому что я считал, что они читают неправильно. И от стыда я покрылся потом. И такого стыда я никогда не испытывал в своей жизни. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, все это заметил, и он положил свою благословенную руку мне на грудь и сказал: «Всевышний Аллах повелел мне читать Коран в одном единственном кирате, и я молился: „О Аллах, создай облегчение для моей уммы“. И тогда он разрешил читать Коран в двух киратах. Я еще раз помолился: „О Аллах, создай облегчение для моей уммы“. И он разрешил читать Коран в 3 кираатах. Я еще раз помолился, и он разрешил мне читать Коран в 7 кираатах. И после этого он сказал мне: «За каждый из 7 кираатов будет принята одна твоя мольба, и проси, что ты хочешь». И тогда я попросил у Аллаха: «О Аллах, прости мою умму! О Аллах, прости мою умму!» И 3-ю мольбу я оставил на тот день, когда все будут просить у Всевышнего Аллаха. И даже Авраам, мир ему, будет просить в тот день у Всевышнего Аллаха. Хазрат Аби бин Кааб прекрасно читал Коран, и это можно понять из того, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, часто просил его, чтобы он читал ему весь Коран. И в последний год его жизни Всевышний Аллах повелел ему, чтобы он прочитал Коран Аби бин Каабу. हज़रत उबई बिन काब को फ़न क़िराअत में जो कमाल हासिल था, इसका अंदाज़ा इससे हो सकता है
कि खुद हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे कुरान का दौर करवाते थे। चुनांचे जिस साल आपने वफात पाई, हजरत उबई को कुरान सुनाया और फरमाया, मुझसे जिब्राइल ने कहा था कि उबई को कुरान सुना। При жизни святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Аби бин Кааб научил Корану одного перса. И тот, произнося аят «Инна шаджара тазакуми таамуль асим», вместо «асим» всегда произносил «ятим». И Хазрат Аби бин Кааб всегда очень волновался из-за этого. Однажды, когда перс произносил этот аят, мимо проходил святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и он сказал Аби бин Каабу: «Скажи ему, пусть он произнесет тазим». И когда Аби бин Кааб попросил его сказать тазим, он легко произнес слово тазим. И пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал ему: «Исправь его произношение слов. Если он будет правильно произносить слова, то Бог вознаградит тебя за это». Однажды в своей хутбе пятничной проповеди святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, прочитал суру Бараат. Хазрат Абу Дарда и Хазрат Абу Зар раньше не слышали этой суры, и они спросили у Аби бин Кааба, когда была ниспослана эта сура. Он сказал: «Молчите и слушайте хутбу». После намаза они сказали ему: «Почему ты не ответил на наш вопрос?» Он сказал: «Вы испортили свой намаз из-за неуместных вопросов». После этого они пошли к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и все рассказали ему. И он сказал: «Он прав, вам не надо было разговаривать во время хутбы». नमाज के बाद जब अपने घर जाने के लिए उठे तो दोनों बुजुर्गों ने हजरत उबई से कहा कि तुमने हमारे सवाल का जवाब क्यों नहीं दिया था। जवाब में उबई ने कहा, आज तुम्हारी नमाज बेकार हो गई है, और वो भी महज एक लगव हरकत की वजह से। ये सुनकर वो लोग हजरत रसूल के पास पहुंचे और बयान किया कि उबई ऐसा कहते हैं। आपसे ने फरमाया कि सच कहते हैं। Аби бин Кааб рассказал: однажды пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросил: «О Абу Мунзар, ты знаешь, какой аят священного Корана самый великий?» Я сказал: «Аллах и его посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, знают лучше». Он еще раз задал этот вопрос, и я сказал: «Аллаху ля иляха илля хуваль хайюль каюм». Это аят Аль-Курси. Пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, похлопал меня по груди и сказал: «О Абу Мунзар, поздравляю тебя! Клянусь Аллахом, ты сказал правду». Хазрат Аби бин Кааб научил Корану Туфейла бин Амра Доси, и он подарил ему в качестве благодарности свой лук. Потом Хазрат Аби бин Кааб пришел с этим луком к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросил у него: «Откуда у тебя этот лук?» Он сказал: «Мне подарил его мой ученик». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Верни этот подарок обратно, потому что за Коран нельзя брать никакого подарка». Когда жители Сирии научились у Хазрата Аби бин Кааба Корану, они всегда приглашали его к себе на угощение. Однако он не принимал их приглашения. Однажды Хазрат Умар спросил у него: «Какая пища у жителей Сирии?» И он ответил: «Я не могу сказать вам, потому что я ни разу не был у них в гостях». Аби бин Кааб участвовал во всех битвах вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и в битве при Ухуде стрела попала ему в вену.
И посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, после битвы отправил его к одному лекарю для лечения, который извлек из его вены стрелу, и потом посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, прижег его рану своими руками. После битвы он сказал Аби бин Каабу: «Идите на поле битвы и заберите раненых». Среди раненых он нашел Саада бин Раби, он был тяжело ранен и был уже при смерти. Он спросил его: «Ты хочешь что-то передать своим родственникам?» Он сказал: «Да, я уже ждал кого-нибудь, и ты пришел. Дай мне свою руку и передай это мое послание всем мусульманам и моим родственникам». Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является аманатом Аллаха, и вы должны защищать и оберегать его ценой своей жизни, и вы не должны проявлять какого-то пренебрежения в этом деле. В 9 году по хиджре закат стал обязательным для всех. И посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправил разных людей в разные районы для сбора заката. И Аби бин Кааба он отправил к племенам Бану Бали, Бану Асхар и Бану Саад. И когда Аби бин Кааб был в каком-то поселении, один человек привел к нему всех своих животных и сказал: «Выбери одно из животных, которое тебе нравится, в качестве заката». И Аби бин Кааб выбрал молодого верблюда, которому было 2 года. Хозяин этого верблюда сказал: «Какая от него польза? Он не дает молока, и пока на нем нельзя ездить верхом. Возьмите какого-то другого взрослого верблюда». Хазрат Аби бин Кааб сказал: «Нет, это противоречит наставлению пророка Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но если ты хочешь, ты можешь поехать со мной в Медину и сделай так, как он скажет». И он согласился на это. Он взял с собой взрослого верблюда и пришел к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и все рассказал ему. И тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Если ты хочешь, ты можешь отдать в качестве заката эту верблюдицу, и Всевышний Аллах наградит тебя за это». И он отдал эту верблюдицу и уехал. В период халифата Абу Бакра началась работа по сбору священного Корана. И для этого была создана группа сподвижников, и главой этой группы был назначен Аби бин Кааб. Он диктовал им аяты, и они их записывали. Все эти люди были знающими людьми, и поэтому иногда они высказывали свое мнение о том или ином аяте. Например, относительно аята «Потом они уходят, отворачиваясь. Аллах отвратил сердца их, потому что они люди, которые не понимают». Они сказали, что это был последний аят, который был ниспослан посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Аби бин Кааб сказал: «Нет, нет, после этого аята посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, рассказал мне о еще 2 аятах». Хазрат Умар добавил в ислам много полезных вещей. Например, он создал систему шуры, совета.
В состав шуры он ввел людей из ансаров и из мухаджиров. Хазрат Аби бин Кааб был представителем племени Хазрач в шуре. Джабир бин Зубайр рассказал: «У меня было какое-то дело, и я пришел к Хазрату Умару и увидел рядом с ним человека в белой одежде и с белыми волосами. Этот человек сказал: у нас есть запас для будущего мира, и это наши благие деяния, за которые мы получим награды в будущем мире». Я сказал: «О повелитель правоверных, кто этот человек?» Он ответил: «Это вождь мусульман Аби бин Кааб». Абдурахман бин Абдкари повествует: в одну из ночей Рамазана мы пришли вместе с Хазратом Умаром в Масджид ан-Набави, мечеть пророка. И мы увидели, что там находятся отдельные группы людей, кто-то из них сидит, кто-то совершает намаз по одному или по двое. Хазрат Умар сказал: «Я думаю, что для них надо назначить одного имама, знающего Коран, и они будут вместе совершать эти дополнительные намазы, и это будет лучше для них». И затем он назначил имамом Аби бин Кааба. Хазрат Аби бин Кааб был из числа тех людей, которые слышали много хадисов из уст посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и потом он передал эти хадисы другим сподвижникам. И великие сподвижники тоже были его учениками в этом деле. Ими были Хазрат Убин Хаттаб, Хазрат Абу Аюб Ансари, Хазрат Убада бин Самит, Хазрат Абу Хурайра, Хазрат Абу Муса Аш-Шари, Хазрат Анас бин Малик, Хазрат Абдулла бин Аббас, Хазрат Сахал бин Саад, Хазрат Зулман бин Сурт. Они все слышали хадисы от него. Хазрат Кайс бин Абада рассказал: «По-моему, Хазрат Аби бин Кааб был самым знающим человеком из всех. Однажды в Медине все сподвижники собрались для совершения намаза, и там присутствовали также и Хазрат Умар, и нужно было, чтобы кто-то из людей дал им наставления. После совершения намаза Аби бин Кааб встал со своего места и стал рассказывать хадисы, и люди очень внимательно слушали его. И я тоже слушал, и у меня сложилось о нем очень хорошее впечатление. Однажды одна женщина пришла к Хазрату Умару и сказала: «Я была беременна, когда умер мой муж, и я уже родила. Надо ли мне сейчас соблюдать иддат, срок в 4 месяца и 10 дней, в течение которого вдова или разведенная женщина не может выйти замуж?» Хазрат Умар сказал: «Да, ты должна соблюдать свой иддат». После этого она пришла к Хазрату Аби бин Каабу и рассказала ему о том, что сказал ей Хазрат Умар. Он сказал: «Ты свободна от иддата. Передай это Хазрату Умару и скажи, что это сказал Аби бин Кааб, и если он сомневается в этом, то пусть позовет меня к себе, и я объясню ему». Эта женщина пошла к Хазрату Умару и рассказала ему об этом. Хазрат Умар позвал к себе Хазрата Аби бин Кааба и спросил его: «Откуда ты взял такое наставление?» Он сказал: «Из следующего аята священного Корана». А беременным
их назначенный срок, чтобы разрешились они от бремени. И я также слышал об этом из уст пророка Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И тогда Хазрат Умар сказал этой женщине: «Сделай так, как говорит Аби бин Кааб». Дом Хазрата Аббаса находился рядом с Маджид ан-Набави, мечетью пророка. И Хазрат Умар хотел расширить площадь мечети пророка, и он предложил Хазрату Аббасу продать его дом или подарить его. Но Хазрат Аббас не согласился. Тогда Хазрат Умар сказал: «Тогда ты сам возьми это дело на себя и расширь площадь мечети». Но Хазрат Аббас с этим тоже не согласился. И после этого они назначили своим судьей Хазрата Аби бин Кааба. И Аби бин Кааб сказал Хазрату Умару: «Ты не можешь забрать у него его дом». Хазрат Умар спросил: «Ты взял этот довод из Корана или из хадиса?» Он сказал: «Из следующего хадиса. Когда Хазрат Сулейман хотел построить Байтуль-Мукаддас, он должен был одну стену построить на земле, которая принадлежала другому человеку. И тогда Всевышний Аллах не спаслал Хазрату Сулейману откровения: возводи эту стену только после разрешения хозяина этой земли». Когда Хазрат Умар услышал это, он замолчал. Однако Хазрат Аббас тоже был богобоязненным человеком и уважал халифат, и он сказал: «Я дарю свой дом для расширения мечети». Однажды Хазрат Умар хотел принять решение запретить людям совершать хаджет таматто, то есть совершать одновременно умру и хадж. Хузур поясняет: существует 3 вида хаджа таматто, то есть хаджа, приносящего дополнительную пользу. Первый вид, когда сначала до 8-го Зуль-Хиджа паломники одевают ихрам, одежду паломника, и совершают умру. Потом они снимают ихрам, и затем 8-го Зуль-Хиджа они снова одевают ихрам и совершают хадж. И такой хадж называется хаджет таматто. Второй вид, когда один раз одевают ихрам и одновременно совершают умру и хадж, это называется хадж киран. Третий вид хаджа, когда паломники одевают ихрам и совершают только хадж, это называется хадж муфрад. Когда об этом намерении Хазрата Умара узнал Аби бин Кааб, он сказал ему: «Вы не можете этого сделать». И Хазрат Умар сразу согласился с Хазратом Аби бин Каабом. Однажды Хазрат Умар запретил носить одежду, которая была изготовлена в поселении Хирах. В настоящее время это город Куфа. Он находится в нескольких милях от Наджафа. Он сделал это по той причине, что при изготовлении краски для этой одежды они использовали мочу домашних животных. Хазрат бин Кааб сказал Хазрату Умару: «Вы не можете запретить эту одежду, потому что во время пророка Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, мы носили эту одежду, и он сам носил эту одежду, и никто не возражал в связи с этим». Услышав это, Хазрат Умар сказал: «Вы говорите правильно». Однажды между Хазратом Умаром и Хазратом Аби бин Каабом возник спор относительно одного сада, и Аби бин Кааб заплакал и сказал: «Такие вещи не должны происходить в период нашего халифата». Хазрат Умар сказал: «Я не хотел этой ссорой причинить вам какой-то вред,
назначьте судьей, кого вы хотите, и пусть он примет решение в этом деле, потому что я считаю, что я прав». И Аби бин Кааб сказал: «Пусть решение примет Зайд бин Сабит». И они вместе пришли к Зайду бин Сабиту. Хазрат Умар стал подробно рассказывать о событиях, связанных с этим садом, и каждый раз он просил Хазрата Аби бин Кааба подтвердить это, говоря: «Разве такого не было?» Но тот каждый раз говорил: «Я такого не помню». И затем было решено, что Хазрат Умар принесет свое свидетельство, поклявшись Аллахом. И Хазрат Умар сказал: «Да, я готов это сделать». И поклявшись Аллахом, он дал свое свидетельство, и после этого решение было принято. Хазрат Усман бин Аффан выбрал 12 человек из ансаров и курайшитов для сбора Корана, и среди них были Хазрат Аби бин Кааб и Зайд бин Сабит. В период халифата Хазрата Усмана диалекты различных племен сильно отличались, и все они стали читать Коран на своих диалектах. Хазрат Усман хотел удалить разногласия в чтении Корана, и поэтому он выбрал 12 человек из курайшитов и ансаров, которые очень хорошо знали священный Коран. Главой группы этих людей он назначил Хазрата Аби бин Кааба. И Хазрат Аби бин Кааб стал читать им Коран, и они записывали его. Тот Коран, который есть у нас сегодня, соответствует диалекту Аби бин Кааба. Ати бин Зумра повествует: «Я пришел к Аби бин Каабу и сказал: что с вами случилось? Мы приезжаем к вам издалека, чтобы услышать от вас слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, но вы не отдаете этому делу предпочтение так, как вы должны это делать». На это Аби бин Кааб сказал: «Клянусь Аллахом, если я останусь живым, в следующую пятницу я сообщу вам такую вещь, о которой вы до этого никогда не слышали. И после этого мне будет все равно, убьете вы меня или нет». Далее повествующий передал: «В следующую пятницу я еще раз приехал в Медину и увидел, что на улицах собрались большие толпы людей. Я спросил: что случилось? И один человек сказал мне: ты не живешь в Медине? Я сказал: нет. И он сказал: сегодня умер вождь мусульман Аби бин Кааб. И тогда я сказал: Всевышний Аллах уберег Аби бин Кааба от того, чтобы он рассказал об этом, и он поступил с ним согласно своему качеству саттар, скрывающий. Было видно, что он не хотел об этом рассказывать, потому что Всевышний Аллах уберег его от этого. एक शख्स ने कहा क्या तुम इस शहर से नहीं हो? मैंने कहा नहीं। उसने कहा कि आज मुसलमानों के सरदार उबई बिन काब फौत हो गए हैं। इस पर ये कहने लगा कि मैंने कहा फिर कि वल्लाह मैंने कभी ऐसा दिन नहीं देखा जिसमें इस तरह किसी शख्स की सितारी हुई हो जैसे इस शख्स यानी उबई बिन काब की सितारी हुई है। उन्होंने कहा था ना कि मैं ऐसी बात बताऊंगा तो पता नहीं तुम मेरे से क्या करो। शायद लगता यही रावी की यही मुराद लगती है कि अल्लाह ताला ने उनको उस बात के इजहार से बचा लिया हज़रत उबई को जिसको वो दिली खुशी से बयान नहीं करना चाहते थे। बाकी अल्लाह ताला बेहतर जानता है कि इस फिक्रे से क्या मुराद है। उसने ये फिक्रा बोला इनकी हिफाजत सुनकर कि मैंने कभी ऐसा दिन नहीं देखा जिसमें इस तरह किसी शख्स की सितारी हुई हो जैसे उस शख्स। Аби бин Кааб передал: «Я прочитываю Коран за 8 ночей.
Он очень сильно любил посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, произносил проповеди в Маджид ан-Набави, мечети пророка, опираясь на столб из пальмового дерева. Потом ему сделали минбар, и он, сидя на этом минбаре, стал произносить первую проповедь. И в это время этот столб из пальмового дерева стал рыдать, и все присутствующие услышали рыдание этого столба. Святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, подошел к этому столбу, обнял его и успокоил его. И когда мечеть была разобрана для того, чтобы она была расширена, этот столб унес к себе домой Аби бин Кааб, и он сделал это только потому, что когда святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, произносил проповедь, он опирался на этот столб. И потом на этом столбе появились термиты, и он был уничтожен. Этот хадис есть в Муснаде Ахмада бин Ханбаля и в Сахих Бухари. Во время посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, было назначено 6 судей. Хазрат Умар, Хазрат Али, Хазрат Абдулла бин Масуд, Хазрат Зайд бин Сабит, Хазрат Абу Муса аш-Шари и Хазрат Аби бин Кааб. Сумра бин Джандаб был одним из великих сподвижников, и в намазе после первого такбира он всегда делал небольшую паузу, и потом громко произносил суру Аль-Фатиха. И люди стали возражать в связи с этим, и они написали об этом Аби бин Каабу, и Аби бин Кааб ответил: «Он поступает согласно шариату, а вы поступаете неправильно, возражая против этого». Хазрат Сувайд бин Гафла, Зайд бин Шаджан и Сулейман бин Рабия ехали на одну битву, и в дороге они нашли кнут в месте Азиб. Это родник в долине между Катсией и Магисой, и он находился в 4 милях от Катсии. Хазрат Сувайд взял этот кнут, а один из них сказал: «Не бери его, может быть, его уронил какой-то мусульманин». Но он сказал: «Нет, я возьму его, иначе он будет просто лежать здесь и придет в негодность». Спустя несколько дней Сувайд отправился в хадж, и на его пути была Медина. И там он рассказал Аби бин Каабу об этом кнуте. Хазрат Аби бин Кааб рассказал: «Такое событие произошло со мной во время пророка Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Я нашел на дороге 100 динаров, и я рассказал об этом пророку Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он сказал: в течение полных 2 лет сообщай об этом людям, и потом запомни все признаки этих монет, и только после этого ты сможешь их использовать. Но если кто-то придет к тебе и назовет признаки этих монет, то ты должен вернуть ему их». Однажды Аби бин Кааб услышал, что один человек объявляет в мечети о своей потерянной вещи, и это очень разгневало его. Этот человек сказал: «Разве я говорю о чем-то запретном?» Хазрат бин Кааб сказал: «Нет, но мечеть не для этого. В ней нельзя делать объявления о мирских вещах». Есть разные повествования о смерти Хазрата Аби бин Кааба. Согласно одному повествованию, Хазрат Аби бин Кааб умер в период халифата Хазрата Умара. Согласно второму повествованию, он умер в 30 году по хиджре в период халифата Хазрата Усмана. И это второе повествование является достоверным, потому что Хазрат Усман поручил ему собрать Коран. У него было 2 сына, Туфайл и Мухаммад. Имя их матери было Уми Туфайл бинат Туфайл. Она была из племени Даус. И согласно одному повествованию, у Хазрата Аби бин Кааба была одна дочь, которую звали Уми Аммар.
На этом повествование об Аби бин Кааби закончилось. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر